Рождественский камин из ничего и скотча. На чтение 4 минуты. Ссылка на статью успешно отправлена. EGT, текст 935, что потребуется для изготовления камина. Ничего особенного вам не нужно. Пачка самых дешевых салфеток или пара рулонов туалетной бумаги наверняка найдутся в каждом доме. Большую картонную коробку или несколько упаковок из тарного картона вы можете раздобыть у ближайшего магазина. Еще вам нужно запастись рулоном малярного скотча, акриловой краской и клеем ПВА. Как видите, набор очень доступный. Большая его часть или совсем бросовые материалы, или сырье копеечной стоимости. Если даже нет ПВА, вы можете заменить его домашним клейстером из муки или крахмала. Как сделать корпус камина из тарного картона? Елена нашла очень простой вариант для основы камина. У нее, очевидно, недавно был ремонт, и она предусмотрительно оставила тару для разных поделок. Декорирование искусственного камина. Картонный корпус нельзя просто оставлять в таком виде. Даже если вы покрасите его сейчас, будет понятно, из чего он сделан. Автор выкрасила камин в белый цвет, так он удачно вписывается в ее интерьер. Но вы можете выбрать другой вариант, добавить колер и прорисовать места швов. Если не хотите возиться с картонными кирпичами, можете купить в строительном магазине ПВХ имитацию кирпичной кладки. Кирпичи можно сделать даже из яичных лотков. По сути, это папье-маше, его нужно только размочить и заново сформировать уже в форме плитки под кирпич. Одним словом, вариантов декорирования очень много, следуйте за своей фантазией. Когда праздник закончится, такой камин не жалко и выбросить. Впрочем, если у вас есть место для хранения, то он порадует вас еще и на следующий год. Такие фальшкамины можно делать не только из картона. Умельцы используют для этой цели пенопласт, фанеру и другие подручные материалы. Вот еще один вариант искусственного камина в видео-мастер-классе. Watch this video on YouTube. Если вы планируете или уже сделали нечто подобное и зафиксировали процесс на фото, присылайте их с описанием в нашу рубрику «Не женское это дело». Фото, YouTube-канал, Сиелар.